Військово-морський музейний комплекс Балаклава це один з найпопулярніших та найвідвідуваніших музеїв Севастополя. Це унікальна споруда, що не має аналогів у світі. Раніше за часів радянського союзу це був секретний підземний об'єкт з обслуговування дизель електричних підводних човнів, як зі звичайним, так і з ядерним озброєнням на борту. Сьогодні це музейний комплекс, який щодня збагачується новими цікавими артефактами. Керівництво та співробітники музею живуть своєю роботою. Їх різноманітні унікальні знахідки завжди отримують достойне місце в експозиціях. Озброєння, обмундирування, документи, макети кораблів та підводних човнів усе це відвідувачі комплексу можуть побачити і навіть торкнутися. З кожним роком збільшується кількість артефактів і, звичайно ж, виставкових залів. Сьогодні науково-методична рада установи затвердила програму розвитку музею на найближчий рік. Ми розработали предложення по 12 экспозиционным объектам, среди которых будет, конечно, главным э, так называемый музей холодной войны, э, где будут представлены вооружения, амуниции, документы, э, которые будут иллюстрировать различные виды войск Советского Союза, сухопутные войска, военно-воздушные силы. Отдельная экспозиция будет связана с историей военно-морских сил Украины. Это будет отдельная экспозиция, вокруг которой я рассчитываю, что у нас будет большое количество энтузиастов собираться. Мы рассчитываем, что в этой экспозиции будет оборудован конференц-зал где будут проходить заседания клуба подводников, где будут собираться ветераны строительства этого объекта. Поэтому будет место, где наши гости смогут обменяться воспоминаниями, поговорить о развитии музея, поговорить о возможных путях сотрудничества. Конечно, поскольку мы позиционируем военно-морской музейный комплекс в Балаклаве как, прежде всего, музей холодной войны, будут э, несколько экспозиций, как бы подводящих э, к этой теме. Там будет выставка политического плаката времен холодной войны. Будет небольшая экспозиция, она будет называться «Артефакты холодной войны». Ну и, конечно же, прежде всего мы сохраняем и будем развивать экспозицию История подводного плота СССР. Будет экспозиция надводные корабли СССР. Сегодня она в первом приближении выставлена. Будет большая экспозиция, которую думаю, будем создавать не один год, связанная с историей ядерного вооружения, поскольку ну, сегодня уже не секрет, что здесь, в этом объекте, в этом укрытии располагалось ядерное оружие Советского Союза, поэтому, конечно, эту историческую страничку мы не сможем обойти страну. И сегодня мы работаем вместе со специалистами над тем, чтобы создать именно действительно... э, воссоздать э те условия, при которых эти ядерное это ядерное вооружение экспонировалось, хранилось, тестировалось и так далее. Ще одним великим досягненням музею стане отримання секретного підводного апарату. Цей експонат передасть музейному комплексу служба зовнішньої розвідки України. Музей, де раніше проходили ремонт підводної лодки Чорноморського флоту, він немислим без поняття музейного експонату, связанного с тем, что плавает. Но ну, учитывая, что У нас, к сожалению, до сих пор нет подводной лодки на территории нашего музея, ни в Канале, ни в Сухом Доке. Поэтому вот мы изучили ситуацию в интернете, нашли интересную информацию о том, что, оказывается, в Украине есть такой э, плавающий аппарат, подводный аппарат, который может хоть каким-то образом соответствовать тематике нашего музея. И мы установили, что службы внешней разведки, которая дислоцируется на территории, одна из частей, на территории Крыма, есть такой аппарат утилизированный, списанный, не кому не нужный. вот просто по своим каналам узнали эту информацию, связались, обратились и нам сказали, что да, в принципе да, мы можем этот аппарат забрать. Это Китан М1. Давно уже снята эта лодка с вооружения, с нее снято все, так сказать, все что может представлять сегодня какую-то секретность. Есть корпус этой лодки, но он сам по себе интересен для экспонирования, тем более, что мы дополним экспозицию этой лодки еще другими артефактами. Мы разместим там манекены в костюмах водолазов, легководолазной легко, легко амуниции, которые использовали для диверсионной работы в те годы. Вот. Возможно, будут представлены какие-то документы. Сегодня мы работаем вместе с командованием этой части для того, чтобы ну, в апреле месяце открыть экспозицию, посвященную 40-летию этой части, которая находится в структуре службы внешней разведки. Поэтому я думаю, что это тоже будет интересно. Цей подводный аппарат было побудовано в 1972 году в Ленинграде. Уже много лет его не застосовывают, Однако для музея это очень интересный и уникальный артефакт. Это уникальное, ну, как типа подводной лодки, но это не подводная лодка, а подводный аппарат, который может перемещаться на дальность до 6 примерно миль, опускаться на глубину до 40 метров и предназначен он для того, чтобы транспортировать двух диверсантов которые должны выполнить ту или иную задачу в положенном акватории бухты там, или на территории Приморского шельфа. Уточнили эти все нюансы, связались. Значит, общая длина этого подводного аппарата 4,9 порядка около 5 метров. В него могут разместиться два человека, приборная доска, он мокрого плана, то есть он не закрывается, как подводная лодка, в него садится, сад, садятся два э, специалиста в легковыглазных костюмах, заполняется водой, и он начинает движение. Автономності десь порядку около 10 часов він може двигатися, переміщатися і виконувати ті чи інші задачі. Такі експонати, звичайно ж, привернуть увагу багатьох відвідувачів. Однак працівники музейного комплексу на цьому зупинятися не збираються. Ми дуже багато думаємо над тим, як нам. повысить привлекательность всего комплекса. Он сам по себе, конечно, уникальный и сверхинтересный, но мы сегодня изучаем опыт других подобных музеев мира, и мы убеждаемся, что мы идем, идем по правильному пути. Во-первых, мы делаем музей интерактивным, мы стараемся сделать доступным экспонаты, чтобы их можно было потрогать, можно было, так сказать, почувствовать именно дух той эпохи. Мы очень много будем работать со светом, с подсветками, со звуком, то есть сохраняя аутентичность объекта в целом мы, конечно, сделаем все, чтобы ну, наполнить разнообразие, сделать буквально каждый метр, каждый десяток метров этого музея информативным, насыщенным, чтобы людям было, у людей было желание, у экскурсантов еще и еще раз к нам сюда вернуться. То есть мы боремся за повторное посещение музея, не просто прийти в удалить любопытство, а чтобы людям было интересно прийти и посмотреть новые экспозиции, посмотреть в развитии нашего музея. Поэтому я думаю, что все это будет создаваться. Мы предполагаем на одной из частей придоковой части там в районе нашего канала сделать анимационную площадку, где будут проходить лектории, концертные мероприятия. Конечно, они будут иметь свою специфику, потому что сам интерьер объекта он, ну, предполагает определенный жанр, будем говорить, музыкальный. Очень хорошо здесь звучат хоры. Великолепно будут звучать камерные оркестры, э, великолепно будет звучать инструментальная музыка, ну, такого э, направления типа «спейс». Э, вот, действительно, э, мы уже опробовали акустические возможности наших помещений, и у музыкантов они вызывают повышенный интерес. Я думаю, что и балаклавцы, и жители города, и наши гости ну, в самом ближайшем будущем оценят именно концертные и киноконцертные возможности нашего музейного комплекса. Такі нововведення дійсно стануть чудовим доповненням до експозиції музейного комплексу. Адже Балаклавский музей – це перлина Криму та усієї України.